Итак, друзья, еще раз привет, с вами Дикий Инстинкт. Сегодня второй день ПВД, суббота, 13 июля. Значит, один из моих, скажем так, друзей спросил меня как-то: слушай, говорит, ну все хорошо, а если, когда сухие дрова есть, там это все шикарно, говорит, а если условия, например, очень такого влажного леса, вот, например, как сейчас, да, сейчас вот практически полночи шел дождь, и что делать? Какой костер разводить? Дрова все мокрые, все мокрое и так далее. Значит, к сожалению, я ему тогда только рассказал, вот, но показать не смог там ввиду объективных причин. Значит, я этот костер называю, ну, его можно назвать болотный, мокрый, как угодно. Суть в чем? Суть в том, что огонь, когда занимается, да, ему необходима тяга. Тяга образуется за счет чего? Ну, скажем так, за счет трубы. Так вот, как сделать такой костер? Вбиваем 4 вот таких тут палки, любые, самые сырые, самые мокрые и желательно потолще. Вот, значит, 4 палки вбиваются так, чтобы вот они вот стояли, да, все, просто тупо в землю воткнул, руками ввернул, неважно. Вот. И хворост сухой в лесу есть всегда. Любая сосенка, елочка, под ней всегда есть маленькие тоненькие. Там береза есть, там даже старая береза, с нее бересты нарвать. Даже влажная береста будет гореть за счет имеющегося в нем дегтя. Итак, давайте сейчас посмотрим, значит, каким образом можно развести данный костер. Значит, я тут уже сразу набрал бересты с ближайшей березки. Взял вот тут низинку, она специально тут, она сырая, короче. Вот сюда бересты. И вот давайте возьмем вот тут вот прямо самое мокрое лежит, прямо сам хом, прямо с земли. Палочку. И смотрите, и вот таким вот образом сюда просто-напросто накладываем. Там крест-накрест, как угодно. Вот так. Не ломается, зараза. Так. Давайте будем брать все прямо вот. Вон то, что под руками валяется тут. Давай вот такую возьмем еще. Так. Ну вот какой-то тут вот старое, трухлявое какое-то что-то лежит. И просто какая-то палка тут. Так. Так. Только единственное, нужно накладывать так, чтобы костер не задохнулся, чтобы, ну, была тяга. Поэтому, чтобы костер не задохнулся, ему нужно, соответственно, хоть какое-то, но пространство. Вот тут сам хом, вон, видите, какая-то. Мох мы, соответственно, счищаем. В хаотичном порядке все это дело накидываем. Значит, данный костер, он очень хорош, в принципе, для приготовления пищи. Значит, если вот эти вот их выровнять, да, у вас получится своего рода такая, поставить сюда можно котелок. О, давайте вот такую еще, вот такую возьмем, самшиной. Сейчас тут очистим немножко ее. Мох, соответственно, все счищается. А как вы знаете, дерево, лежащее на земле, оно очень гигроскопично, то есть оно очень хорошо впитывает влагу. Поэтому сейчас мы пойдем немножко по хардкору, да, как говорится, будем с земли прямо вот брать. Вот так. Так. Ну давай прям вот так положим.
Так, ну что, поджигаем. Мы наложили все в хаотичном порядке. Наша задача сейчас просто поджечь, а дальше смотрим, что будет происходить. Еще тут какая-то мокрая лежит. Ее положим. Вот еще какая-то тут. О. Пускай она будет трухлявенькая. Но сготовить. Вот еще одна какая-то. Как видите, костер очень сильно дымит, дрова очень мокрые. Я говорю, полночи шел дождь. И сейчас мы с вами будем наблюдать маленькую трагичную картину поджигания всего этого дела. Ну, собственно говоря, смотрим. Вот эти 4 жерди, которые воткнуты в землю, они служат своего рода каркасом для костра, для того, чтобы он не разваливался. То есть мы его делаем не плоским, как обычно, а мы его делаем наоборот высоким, для того, чтобы образовалась вот эта турботяга. Вот давайте еще вот такую возьмем, вот такую с мхом. Мох мы очищаем, соответственно, он нам не нужен. Наша задача развести огонь. Вот. Вот так. Так, смотрим, что тут у нас получается. Сразу наваливать очень много не надо. Можно его сделать, конечно, повыше, да, но если в том случае, если у вас есть сухие дрова, хоть какие-нибудь, которые можно положить вниз, и нижний слой, соответственно, он будет... Входящие сообщения. Нижний слой, он будет сухих дров, он будет просушивать верхние дрова, да, то есть те, которые вот сырые, то есть идут сухие и более мокрые. Ну, как видите, горит. Ничего особенного такого здесь нету. Давайте сейчас попробую пониже спустить все это дело. Вот так поставить. О, отлично. Для, скажем так, качества костра можно и, собственно говоря, для, скажем так, для более ускоренной его работы можно добавлять бересты, хвороста, то есть для того, чтобы было как можно больше пламя и, соответственно, он быстрее просушивался. Так, давайте. Тут береста не занялась. Ну вот, сейчас мы его... Кстати, очень советую с собой брать всегда обычные строительные перчатки, дабы не подвергать свои руки лишним повреждениям. Всегда их беру, даже когда иду на переходе. Вот. Ну и, собственно говоря, как видите, дым есть, дым идет активно, сейчас дрова просыхают. Можно еще даже набрать немножко бересты, взять, для того, чтобы он быстрее разгорался. Так как береста, она дает достаточно много жара. Сейчас я вот посмотрю, где тут есть какая-нибудь березка поблизости.
Сейчас я пока схожу за берестой еще. Тут, вон, все вижу. Вот, а вы пока смотрите. Так, сейчас еще бересту немножко подложим, чтобы жара побольше было. Сейчас все это дело. Самое главное, чтобы был приток воздуха. Сейчас все это дело подпросушится немножко. Давайте с этой стороны тоже подпалим немножко. Если, не знаю, слышно, не слышно, как шипит. Как видите, все горит, все занялось. А теперь надо только подкладывать. Все, вот видите, снизу уже все занялось. Там уже угли, достаточно хорошая температура. Ну и, соответственно, все мокрые дрова, которые находятся сверху, это пламя будет высушивать. И за счет того, что костер высокий, здесь образуется тяга. И, как сказать, ну, реально, да, это работает. Да. Еще, кстати, по наблюдениям заметил, что когда люди, бывает такое, замечал не раз, что люди говорят, типа, вот, костер ни хрена не горит и так далее и тому подобное. Значит, в чем причина?
Вот вы его подпалили, да, сложили там, там бересту, хворост, там сверху, там ты-да-да-да-да-да, и он не горит. Там, и почему так происходит? Да потому что его каждые 2-3 минуты начинает теребить, а древесина не успевает схватываться. Вот, собственно говоря, поэтому костер и не горит. Ему надо дать постоять просто. Он сам схватится, он сам начнет гореть. Вот высота этого костра сейчас где-то сантиметров 30, наверное. Ну, как видите, пламя, оно постепенно поднимается. Так, тут сейчас травинки вот так уберем. Вот это тоже уберем. Так, чтобы видно тут вам было. Вот так, да.